Всем привет! В этом видео я расскажу о, казалось бы, очевидных вещах, которые увеличат интерес к вашей игре. Обращаю внимание на 4 вещи. Синхронизация и соответствие музыки и звуков. Помощники главного героя. Уход от индикаторов на экране. И подключение к интернету. Синхронизация и соответствие музыки и звуков. Во время расцвета демо-сцены была очень популярна синхронизация звукового и видеоряда. Сейчас на этом не зацикливают внимание, и очень зря. Сначала я расскажу, в каких играх это всегда используется. В большинстве игр, которые выпускает компания Sony, используется этот прием. В одной из последних игр, Sound Shapes, вообще вся игровая механика привязана к звукам и мелодии. В игре Хахакум очень похожая игровая механика и очень сильная привязка механики игры к музыке. Здесь даже фоновые персонажи танцуют под фоновую музыку, и выглядит это очень эффектно. В игре Peggle Deluxe тоже используется этот прием. Все, что происходит в игре, звучит как единая композиция или очень качественный микс. Даже в игре на Sega Mega Drive, в игре Toy Jam and Earl и Panic on Funkatron, вся игра построена на фанковых мелодиях, и это одно из достоинств, которое выделяет ее из ряда всех существующих платформеров. Этот прием можно использовать, например, для логического завершения уровня. Дождаться, пока музыкальный трек доиграет до определенного места, и сделать плавный переход в следующий уровень. Плавный в плане музыкального оформления. Еще этот прием можно использовать для своевременного отображения не очень важной информации, например, получения ачивки, достижения, или появления дополнительных заданий. Как один из вариантов, можно менять игровую механику в зависимости от скорости мелодии. Например, если мелодия быстрая, то шарик по экрану движется быстро, а если мелодия замедляется, то и шарик начинает замедляться. Или если в игре происходит смена дня и ночи, то к окончанию дневного трека можно подстроиться и плавно перейти к ночному треку. Можно сделать появление и исчезновение звезд на небе в такт музыки. Теперь немного теории о том, как это реализовать. Чтобы вычислить BPM трека, нужно включить метроном и подобрать скорость, или воспользоваться специальной программой для определения BPM. Создать в игре таймер с тем же BPM, что у трека в игре, добавить внутренний счетчик для определения начала мелодии, брейков ям, слов или фраз. Вызывать визуальные или музыкальные эффекты или игровые события, опираясь на этот таймер. Что значит соответствие звука и музыки? Если в игре у нас записан трек в одной тональности, то имеет смысл все звуковые эффекты подогнать под эту тональность. Если трек в нескольких тональностей, то это тоже желательно учитывать. Помощники главного героя. Первое и самое главное, чтобы эти помощники обязательно пригодились в игре, иначе не стоит даже начинать их придумывать. Второе. Помощники должны быть хрупкими и слабыми по сравнению с главным героем, чтобы играющий человек заботился и старался оберегать этого помощника даже ценой своей жизни, то есть жизнью игрового персонажа. Третье, он должен уметь что-то такое, чего не может главный персонаж, как раз для того, чтобы где-то пригодиться. Отличным примером таких помощников является R2-D2. Это робот, который сам о себе не может позаботиться, но всегда выручает персонажей фильма «Звездные войны». В игре Never Alone героиня всегда заботится о своем полярном песце и помогает ему избегать лап медведя, а песец, в свою очередь, всегда помогает героине. И какой же классный эмоциональный ход сделан в игре, когда героиня лишается этого помощника. Песец даже после смерти помогает героине в качестве призрака. Примером неудачных игровых помощников является Пэты из World of Warcraft. Здесь можно пройти всю игровую линию, даже ни разу не использовав этих самых пэтов. Помощники в этой игре являются лишь расширением, мини-играми, а не усилением геймплея. А вот с прислужниками Варлока все сделано как нужно, или прирученными животными у Хантера. Уход от индикаторов на экране. Этот прием служит для приближения игры к кино или мультфильму. Если на экране практически нет индикаторов, то игра воспринимается больше как фильм. И этот прием можно использовать совершенно в любых жанрах, от шутеров до стратегий. Самым качественным примером является игра Dead Space. Здесь индикатор здоровья сделан на спине главного героя. Его отлично видно. Все дополнительные экраны показываются в виде голограмм перед персонажем. В игре для Super Nintendo Entertainment System Super Mario World 2 Yoshi's Island динозаврик Йоши глотает врагов и может превратить их в яйца. Вместо цифр на экране мы
видим, что эти яйца прыгают за Йоши, и он может ими кидаться. В игре «Путешествие», лучшей игре 2012 года по версии журнала «Игромания», у главного героя индикатор жизни и прыжка нарисован на шарфе. Если мы увеличиваем длину шарфа с помощью бонусов в игре, то можем выше прыгать. Больше в игре нет никаких индикаторов, и это служит катализатором погружения в игру. В игре Destiny, когда у игрока полное здоровье, то индикатор здоровья убирается с экрана и появляется только тогда, когда игрок получает повреждения. Даже количество патронов пишется на самом оружии или отображается на модели оружия. Подключение к интернету. Совершенно очевидно, что сейчас эра интернета, и пользоваться интернетом модно и круто. Но не всем играм нужно постоянное подключение к интернету. Если игра не запускается без интернета, то вероятно это только мультиплеерная игра, где кроме сетевой игры ничего нет, и все. Если в игре есть онлайн достижения, то это конечно модно и как бы круто, но почему нельзя продублировать эти достижения в самой игре, без привязки к интернету, и выполнять синхронизацию только тогда, когда этого захочет игрок, а не разработчик? Правильно, разработчикам лень этим заниматься. Нет интернета, курите бамбук. Если в игре есть прохождение сюжетной линии и мультиплеер, не делайте обязательного подключения к интернету, чтобы проходить сюжет. Как вы думаете, почему топовые игровые студии такие популярные, такие успешные? Они думают прежде всего об игроках, а уже потом о прибыли. Деньги — это всего лишь результат ваших стараний, а не основная цель. Цель — это сделать качественную и интересную игру. На этом все. Желаю вам кода без ошибок. Видео подготовлено специально для группы от идеи до релиза. Если вам понравилось видео, жмите лайк, а если не понравилось, то ресет. Всем пока!